да, и проговорим. Давайте. Значит, как обещали, мы сегодня к 8 часам приедем и расскажем вам, что за день сделано, где мы находимся сегодня. Мы видели, что почти всю ночь сегодня работали. Оказывается, вечером реальную утечку газа по водопроводу среднего давления, которая действительно некоторое время гнала газ в землю, который в итоге сконцентрировался, собрался в дну колодца. Откуда мы можем прийти вот сюда на первый этаж? Мы вчера с вами говорили. В течение ночи было сделаны все необходимые работы, и в 7 часов 40 минут сегодня запустили газ для всех потребителей вот этой газопроводной энергии. Таким образом мы полностью исключили попадание газа в дом со стороны магистральных газопроводов. Весь день сегодня продолжалась работа по оценке состояния вентиляционной системы дома и газоснабжения. Квартирные службы проходили, стояки все рассматривали. Значит, у наших коллег есть ряд замечаний, которые в течение сегодня и завтрашнего дня необходимо устранить до начала подачи газа в бизнес. Значит, завтра с 10 часов утра мы хотим, чтобы максимально люди были дома. С тем, чтобы начать запускать газ, график сейчас Александр Сергеевич скажет, что подъезд. Да? Вот сейчас я только что разговаривал с руководителем следственной группы, медсидетчик Зизин, пока я здесь стоял, спросил, будут ли они препятствовать тому, чтобы в 8-м подъезде подключили газ. Он сказал, что не будет. Что если газовики считают возможным подключение, то они препятствовать этому не будут. Соответственно, в течение завтрашнего дня до 19 часов последующего подъезда мониторироваться по состоянию вентиляции и всех систем газоснабжения, и до вечера мы надеемся дом запустить в нормальном режиме. Это то, что касается устранения той ситуации, с которой мы с вами столкнулись. Как я вам вчера обещал, мы неочередным образом будем заниматься ремонтом этого дома. Сегодня губернатор утром дал поручение, я ему докладывал вместе с Александром Сергеевичем о той работе, которую проделал. Я у вас сегодня был здесь в 7 часов, раз при мне тоже совершали работы. Да, и с того губернатор распорядился, чтобы мы подготовили буквально в течение короткого времени и уже в этом году начали работу по очистке подвалов и замене коммуникаций, водоснабжения, газоснабжения и всех коммуникаций. Да? Ну, как часть того, что мы называем опережающий капитальный ремонт. Да, потому что где-то капитальный ремонт надо начинать с ремонта всех сетей. Значит, вот мы сейчас разговаривали с коллегами из Москвы, с нашими коллегами из управляющей организации. Честно сказать, у нас есть много вопросов к тому, как здесь осуществлялась эта деятельность. Да? Сегодня губернатор поручил мне написать соответствующее отношение прокуратуры для того, чтобы помимо уголовного дела, которое связано с нанесением ущерба здоровью жителей, который у нас живет, то есть еще и рассмотреть весь общий круг вопросов, связанных с исполнением своих обязательств со стороны, надлежащим исполнением обязательств со стороны тех, кого это касается. Я знаю, что сегодня был допрошен руководитель газовой службы, да, Александр Викторович, его приглашали, он мне звонил из прокуратуры. То есть этот процесс сегодня начался. Поэтому на этот момент совершенно очевидно, да, никакой угрозы в доме нет, но мы вас просим еще раз ваших же и наших общих интересов, да, еще сутки мы берем на то, чтобы авторизовать необходимые вещи, связанные с нормальной работой вентиляционной системы и, соответственно, запустить всю газовую систему. Есть вопросы? Да? Первый взрыв и второй связаны между собой? Я вам сейчас не скажу, я к вам лучше еще раз приеду, потому что правда не знаю. Потому что сейчас, да, можно уверенно сказать, что третий взрыв и первый, второй не связаны. Вот первый, второй, пятый, то есть вот между этажами, не знаю, есть сомнения. Это отдельный вопрос, здесь очень интересная история, пока не очевидна.
могу ее рассказать, потому что вот и коллеги из Москвы, и наши исследователи, им еще надо поработать для того, чтобы это определять. Третий не связан с первым и вторым. Я это спрашиваю. Вот третий не связан. Он связан С 14 числом не Нет, связано. никак не связан. Вот накопился газ. Здесь было прямое сообщение между вот эту канализационную систему, которую самодельно сделали вот в этой квартире, да, в собственном этаже, они ее врезали по существу непосредственно в колодец, в котором скопился То есть газ, они вот и который виноваты, да? 8 лет назад, когда делали этот люк, была нарушена, видимо, изоляция, как сказали. Ну, то есть это природный газ, никакой не метан. Нет, это природный, нет, А то нету нам тут газа, метан рассказывали. нет, нету никакого метана, ни болотного газа, газа нет. Природный газ, да. Лен, я говорю, все-таки выходит, значит, они сами вырезали и они виноваты, да?